Одесса город, конечно, очень доброжелательный, приветливый, гостеприимный. Но это совсем не значит, что всем гостям можно срать в центре города. Даже напротив магазина Керхер, продукция которого, как известно, отмоет и вымоет все. А чисто, как известно, не там, где много метут убирают или моют, а там, где не срут. Добро пожаловать, гости дорогие, в Одессу. Только без срача.